Многие считают, что все, о чем я говорю, уже давно известно. Когда я входил в состав технократии, они утверждали, что у них есть планы будущего. Но я так ни одного и не увидел, хоть и просил их показать. Оказалось, что у них был только набросок о континентальной гидрологии, орошению, без каких-либо деталей. Ни слова о том, как работают камерные шлюзы, ничего вообще. Когда я спросил Скотта, что он думает о круговых городах, он отрезал: «Нет, я считаю, что линейные города лучше». При этом он не спросил, почему именно круговые города. Он просто сказал, что мы будем использовать линейные города. При линейном расположении, если вы вышли из одной точки и пройдете через весь город, вам придется возвращаться назад к начальному пункту. При круговом расположении, если вы идете по кольцу, вы придете к исходной точке. Вам не надо возвращаться. Тут и ваша машина стоит. Если сделать центры распространения товаров круглыми, то можно разметить секторы. Холодильники, кондиционеры и так далее. Вы сможете парковаться рядом с нужным отделом. Сегодня же одна большая парковка находится где-то в стороне, и вам приходится идти пешком к обувному отделу или к отделу с очками. При круговом расположении на кольце будет обозначен ближайший отдел, и вы сможете парковаться поблизости. Если продовольственный отдел посещает больше людей, то и парковка перед этим отделом будет больше. Единственный способ выяснить нужный размер парковки – посчитать, сколько людей за день посещают продовольственный отдел, сколько идут в отдел с очками. Именно это определяет размер парковки, а не фреска. Люди должны понимать, как собирается статистика, как на ее основе принимаются решения и как на нее влияет поведение людей. Если большинство идет в центр заботы о детях, рядом с ним будет самая большая парковка. Позже, когда школы станут более эффективными, в один момент времени они будут работать с меньшим количеством студентов. Оптимальный размер группы зависит от возраста обучающихся. Чем старше люди, тем больше опыта, тем быстрее они понимают. Если взять группу детей и говорить с ними, как я с вами, вы получите от этих детей обратную связь. Именно эта обратная связь подскажет вам, скольких детей вы можете эффективно изменить за данное время. Если вы придете к выводу, что в группе должно быть не более 15 детей, в зависимости от сложности темы занятия, вам следует проверить это и посмотреть, насколько эффективно такое решение. Затем, когда вы будете записывать выводы, скажите: при той методике, что я использовал, похоже, что определенное число детей обучаются быстрее. Я еще не испробовал 17 разных методик. Они могут привести к другим результатам и будут обязательно испытаны. Люди спрашивают, почему вы не обнародуете все ваши технологии? Я даю людям все то, что по моим оценкам им нужно, чтобы сделать этот скачок. Некоторые спрашивают, почему вы не раскрываете все ваши идеи и не делаете их доступными для других? Ведь в конечном счете ваша цель сделать мир лучше. Если так, то раскройте ваши идеи. Если я спроектирую круговой город и раскрою чертежи, этот город построят коммерческим. И вы не сможете переехать в него, если не заплатите аренду за квартиру. Численность жителей в этом городе точно определит количество парикмахеров, стоматологов, необходимых для заботы о населении. Однако арендная плата будет очень высока, потому что открыть, например, ресторан в этом городе – заведомо успешный бизнес, так как в нем гарантированно живет 5000 человек, понимаете? Так город станет коммерческим и поэтому неполноценным. Спрашивают, а как насчет положительных сторон такого города? Возьмем, к примеру, вертолет. Его можно использовать для экстренной медицинской помощи или для расстрела людей из пулемета. Большинство вертолетов используются в военных целях, чтобы расстреливать людей. Лазер можно использовать для лечения глазных расстройств, а именно в офтальмологии для проведения операций на глазах.
Также лазеры могут использоваться в оружии. Если лазерный луч на человеке, вылетают пули. У нас нет оснований поддерживать публикацию технологий. Есть люди, которые говорят: ну, Фреско не очень хочет, чтобы люди знали его имя. Отнюдь, если речь идет о книге, которую я написал, когда люди задают вопросы мне, я могу на них ответить. Но если кто-то копирует мою книгу один в один, его начинают уважать и задают вопросы. Что делать в этом случае, а что в этой ситуации? Но у него нет этого опыта. Он не может ответить на эти вопросы. Если вы обратитесь к истории, вы обнаружите, например, что Луи Пастер рекомендовал вакцинацию. Подобные открытия никогда не совершались группой людей. Вы обнаружите также, что именно братья Райт построили первый летательный аппарат с силовым приводом. Поэтому вы можете спросить их: как вы сделали ваш пропеллер? Или под каким углом расположены лопасти? Только они это знают, потому что они их сделали. Вам придется спросить у Томаса Эдисона: как вы определили, сколько вакуума должно быть в лампочке? И почему вы решили использовать именно эти детали? Вам придется обратиться к Эдисону. Газовые компании не смогут вам ответить. Когда я был подростком, специальные люди ходили по улицам и зажигали газовые лампы на фонарях у дороги. Их называли запальщиками. Они зажигали лампы при помощи длинных шестов. Затем, когда появилось изобретение Эдисона, ему пришлось объяснить людям, как оно работает. Когда Никола Тесла изобрел катушку, ему тоже пришлось объяснить людям, что это такое. Но если бы кто-то другой взял катушку и Тесла спросил его, каково в ней сопротивление проводов, тот бы не смог ответить, знает только Тесла. Из истории видно, что теория относительности Эйнштейна, открытие Луи Пастера, эволюционное учение Дарвина, если сравнить их с концепцией религии, они безупречны? Нет. Но они намного лучше. Дарвин потратил многие годы в попытках вывести свою теорию. Я не против того, чтобы учить людей физике и естествознанию. Это прекрасно. Это материал для дальнейшего мышления. Книги других авторов, которые я читал, не содержали всех ответов. Например, семантика не затрагивала общество. Жак Лоб открыл очень много в области тропизма в растениях, в геотропизме. Прежде люди мало знали об этих явлениях, но Жак Лоб занимался этими вопросами. Когда шла программа по созданию атомной бомбы, всегда были ответственные люди, такие как Оппенгеймер. Он внес основной вклад в разработку атомной бомбы, а формула Эйнштейна помогла в этом. Было много ведущих ученых, которые задавали направление развития. Если обратитесь к истории Германии, вы обнаружите, что Вернер фон Браун был главой в ракетостроении. Почему он был главой? Потому что никто, кроме него, не проводил экспериментов. Он же начал экспериментировать еще до того, как появилась необходимость в создании ракет. Он состоял в молодой немецкой группе, которая экспериментировала с ракетами. Когда Гитлер пришел к власти, он поддержал фон Брауна, однако тому пришлось обучать всех остальных ученых, так как они ничего не знали о ракетах. Откуда у него эти идеи? Грязная, тяжелая работа без какого-либо финансирования. Американский ученый по имени Годдард тратил все свои деньги на разработку ракет, и у него получилось построить ракету, которая взлетала на высоту 1 мили. Люди же принимали его за мечтателя. Он рассказывал, что когда среди ученых он начинал разговор о ракетах, на него смотрели как на полоумного, занимающегося ненужной ерундой. Понимаете? Являются ли ученые верховными судьями всего? Нет. Но спрашивать нужно у Годдарда, как вы добились зажигания топлива? Другими словами, если вы запускаете ракету, несущую, скажем, 20 фунтов топлива, ей приходится поднимать весь этот груз. Поэтому теория ракет заключается в том, как сжечь все топливо, получив от этого максимальную скорость, так, чтобы и топливо не надо было поднимать.
Если заправить в машину достаточно бензина, чтобы добраться до Калифорнии, вы проедете меньше миль, чем если вы заправлялись поэтапно, потому что придется везти с собой весь бензин. До этого кто-то додумался, и поэтому лучше знать, кто он, чтобы мы смогли задать ему вопросы. Но похоже, что некоторые участники активистских движений думают, что Фреско взял все свои идеи из книг. Это не так. Он из кожи вон лез, собирая по крупинкам информацию и отбрасывая неподходящее. Но есть люди, которые цитируют идеи проекта Венера и при этом не упоминают источник. За это им аплодируют, их одобряют, хотя они ничего не сделали, чтобы прийти к этим идеям. И затем меня просят обнародовать идеи и технологии. А они обнародовали свои идеи. Они внесли какой-то вклад в проект. Они спонсировали меня на протяжении 40 лет работы. Мне приходилось оплачивать все самому, как и Годдарду приходилось самому за все платить. Если они профинансируют публикацию книг, конечно, я обнародую их. Они говорят, это должно быть достоянием общественности. Не в таком мире мы сейчас живем. Сейчас лазерную технологию используют на пулеметах. Когда лазерный луч на человеке или самолете, вылетают пули. Если нет, то пули не вылетают. Кто-то это разработал. И он запатентовал это по той причине, что если бы он этого не сделал, это сделал бы кто-то другой, и ему не заплатили бы за его работу. На разработку лазера может уйти 10 лет. И если вы разработали его и отдали людям, вы не знаете, что они с ними сделают. Нет никакой гарантии, а изобретателю обычно все равно, как используют технологию, пока ему платят. Людей не заботит, используют ли вертолеты Гитлер для бомбежки или их используют для экстренной помощи. Я бы предпочел, чтобы они использовались для помощи или для осмотра с воздуха сельскохозяйственного оборудования, больных деревьев и растений. Главное не в том, какие знания предоставляет наука, а в том, как они используются. Многие люди во всем винят технику, но винить следует не технику, а неправильное использование и злоупотребление технологиями. Если же я раскрою свои идеи, и люди подпишут соглашение, что их не будут использовать в оружии, и не сделают достоянием общества, так чтобы они остались среди людей, строящих проект Венера, иначе все пойдет в другом направлении. Изобретение аэроплана – замечательное событие. Он может использоваться для быстрой перевозки пассажиров с одного места на другое, но он также может использоваться для доставки бомб. Это зависит от лидеров страны. Однако я не знаю ни одного правительства, которое бы применило идеи, которые вы им отдали, на благо людей и общества. Врача, который посоветовал другим врачам мыть руки перед операциями, чтобы предотвратить родильную горячку, прогнали из больницы, потому что другие врачи знали, что раз они не могут видеть микробов, значит это всего лишь теория. Человек, открывший микробов, занимался дамскими шляпами. Он работал на шляпной фабрике и заметил микробов под микроскопом. Не ученый открыл микробов. Однако имя этого человека известно. Во всех учебниках написано, откуда появился микроскоп. Если же вы не знаете, откуда появился микроскоп, вы не будете знать, какие вопросы задавать. Изобретателя микроскопа можно было бы спросить, как вы до этого додумались, откуда у вас эта идея. Общественность этого не знает. Если вы предложите, вот замечательная технология, рентген, не надо разрезать тело. Также можно использовать волоконную оптику, световые трубки, чтобы осмотреть раковую опухоль. Но если вы отдадите их людям, они не станут использовать эти технологии надлежащим образом. Они станут использовать их ради прибыли. Если вы этого не понимаете, посмотрите, какие доходы сегодня у больших корпораций. Они работают ради прибыли, а не во благо человечества. Врачи обязаны заботиться о людях. Это часть клятвы, которую они дали, чтобы стать врачами. Но если у вас недостаточно денег, вы не получите эту заботу. Я говорю о социализированной медицине. Другими словами, обеспечении каждого медицинским обслуживанием без оплаты.
Врачи скажут, как же я заработаю себе на жизнь, если буду работать без оплаты? Он в заложниках у системы. Он вынужден выставлять счета, потому что ему самому приходится платить. Ему приходится платить за все электронное оборудование, которое стоит у него в кабинете. Больницы оплачивают стройматериалы и подрядчика, чтобы построить здание. Они строят здания не для того, чтобы лечить людей. Сначала они строят здания, затем думают о наеме врачей и о людях, которые инвестировали в строительство. Те отдали свои деньги и ждут, что получат с этого прибыль. Вы должны понять, что живете в хищнической системе, в которой каждый делает деньги на проблемах других людей.